Почти доделали мы пруд и еще не успели полностью добрать его водой. Однако я снимаю сейчас этот видеоматериал, потому что хочу показать его в темное время суток. Как работает у нас и как монтирована подсветка. Пруд почти готов, осталось добрать воды и запустить фильтрацию, но пока что мы смогли запустить водопад и ручей, ну и вот диффузор с подачей кислорода. Подсветку мы монтировали в основные функциональные зоны, в ступени, чтобы было видно, как спускаться в водоем. В зоны с кувшинками, чтобы подсвечивались кувшинки в задней части и было их видно в будущем. Вот так это все выглядит. Очень удобно, видно полностью ступени, куда спускаться, как вылазить с пруда. Припрудочек наш, ручей. Сейчас я подойду к ручью, покажу, как он выглядит с подсветкой. идем сюда переходим и показываем вот наш ручей подсвечен равномерно видно абсолютно все всю траекторию его в нижней части у нас идет перепад воды вот вот такой вот изливается вода и попадает в пруд прямо у нас в этом ручье один излив, потому что между левой частью, где ручье, и прудом у нас перепад всего в 40 сантиметров. Поэтому физически не было возможности сделать каскады по длине ручья. Поэтому мы сделали вот такой вот один перепадик для красоты. Но довольно-таки пейзажно, его хорошо видно со всего плавательного пруда. То есть можно плавать и наблюдать перепад воды. Маленький водопадик. Дальше центральная композиция у нас, и она самая лучше подсвечена. Это, естественно, водопад и припрудок, куда падает вода. Припрудок у нас глубиной примерно 60-80 сантиметров. И водопад вот такой широкий, где равномерно подсвечены все потоки. Вот чтобы организовать такой водопад нам понадобился бассейн и 19-кубовый насос. Кому интересно. И интерес еще и удобство еще э, сделали мы в этом пруду э, связанное с управлением. Управлением электрикой. Как обычно мы используем такие пульты. С помощью них мы можем управлять на отдалении, даже находясь в дома, водопадом, подсветкой. Вот, к примеру, я нажимаю, выключаю подсветку. Нажимаю, включаю подсветку. Таким же образом я могу контролировать этими кнопками, включать-выключать водопад, включать-выключать аэрацию и оборудование для фильтрации. Щиток у нас установлен сзади, вот за водопадом там автоматы и все остальное. Однако, чтобы туда не ходить, в принципе, можно использовать пульт. Без подсветки сейчас это выглядит вот таким вот образом. Я еще отсниму видео, когда мы доберем воду полностью. И будет день, солнце, чтобы показать еще раз этот объект, его было лучше видно. Воду мы набираем сюда машиной. Приезжает машина, 7, 7 кубов в каждой машине, и наливает сюда артезианскую воду. Потому что локально скважина здесь сделана с технической водой, очень грязная вода наполнена компонентами железа мутная. а набирать воду из дому через фильтр очень дорого поэтому решили наполнять пруд с помощью машины ну и за пару дней мы уже набрали основную часть и ждем у нас на следующий день вот завтра приедет еще одна машина и осталось немножко добрать до скимеров Так что я отсниму и добавлю видео, где у нас видно полностью пруд в дневное время. И естественно будет он выглядеть совершенно по-другому, когда здесь будет произведено озеленение. Но это мы будем уже делать в следующем сезоне. Здесь у нас будет сделано альпинарий. Каркас, <каркас> его уже готов. Вот камешки выложены, вмонтированы в землю. Будут высажены почвопокровные растения, многолетние, цветущие. Вдоль ручья будут высажены растения. Возможно, мы на камнях добавим мох на водопад. Будет совершенно другая картина, более природная, однако. И на данный момент выглядит довольно-таки симпатично то, что мы сделали и запустили.